16 мая наши предки называли по-разному. Марфа – рассадница, потому что продолжали высаживать рассаду и засевать огороды хозяйки. Марфа – молочница. Говорили, что коровы, наевшись свежей травы, давали жирное и вкусное молоко. Зеленая травка – молоку прибавка. Коровы с поля сытыми приходят. Марфа – зеленые щи, потому что заканчивались запасы квашеной капусты, варили хозяйки зеленые щи. В зеленые щи крапиву и щи добавляли в них крапиву, лебеду.